В первую очередь это знания, это опыт, это новые знакомства, э, возможность развиваться во всех направлениях. Активная деятельность нашего факультета, которая развилась э, несколько лет назад, э, вот, поэтому это студенты, историки, правоведы, которые сплоченные в одном коллективе живут дружной маленькой семьей которые не оставят друг друга в беде и всегда будут рядом. Хороший преподавательский состав, отличные студенты, все шикарно. Моя школьная жизнь была не настолько яркой и красочной, нежели вот сейчас студенческая. Я организовываю всякие мероприятия делаю праздники, много ярких мероприятий, к которым мы относимся действительно с душой, потому что мы очень много в них вкладываем сил, желания, всего остального. И после хорошей работы всегда есть хороший результат. И мы сами очень рады, что мы максимально стараемся наполнить нашу факультетскую жизнь яркими событиями. И делаем это не только для себя, но и для других. Занимаемся это и творческие мероприятия, и научные. Это все априори оставит какой-то опыт для нас, которым мы потом можем воспользоваться. Потому что мы все педагоги будущие, и нам всем рано или поздно придется работать с младшим поколением, воспитывать его, учить. И то, что мы получили, будучи студентами, мы передадим им хорошее, естественно.